Та гламур. Сімейна і Круто. крута. Трішечки гламуру. А Позитив. позитів Ці ресторани мережі алькафа об'єднує високий рівень якості. Проте в кожному з них є щось своє, особливе. Велика вечірка Grand Opening Party на відкритті нового ресторану мережі відбулася на всі 100%. 6, это открытие, не просто, это уже там сотый ресторан э, на княжему Затоне э, эль-кафе игрут. Будет очень много гостей, артистов, популярных звезд, это круто, и конечно же будут розыгрыши, розыгрыши разных сертификатов. Я тоже надеюсь выиграть что-то. Я думаю, что что-то я, конечно, выиграю, хотя и веду, и играю, ну как-то так. Вот. Но здесь настолько уютно, здесь настолько красиво, настолько вкусно, очень хороший персонал, очень хорошие люди, здесь всегда все улыбчивые. И, наверное, это это и заманивает сюда Волька. Вот потому мы и приходим сюда. У нас одна сеть, одна стилистика. Все рестораны э, похожи на друг друга вообще в стилистике. Ну, каждый ресторан имеет свою изюминку. Ну, например, в этот ресторан в спальне района находится. Мы открыли большую детскую комнату, где может, могут родители отдыхать. Мы все делаем от души, мы любим свою работу. Мы э, на одну волне со своим гостем. Чебель кафе, органічно поєднані лаунж, ресторан, караоке та нічний клуб, де можна завжди замовити оригінальну вечірку. базар это одни из лучших в Киеве. У них прекрасный сервис, прекрасное обслуживание, прекрасная кухня. Я с радостью постоянно посещаю эти заведения и остаюсь очень довольна всегда вечерами. Здесь прекрасная, как бы сказать, тусовочная атмосфера. Здесь можно посидеть с друзьями, здесь можно расслабиться, отдохнуть. Что интересно, что оно, в принципе, есть в любом абсолютно районе города Киева. То есть куда не приехать, можно встретиться, найти. Східна європейська, італійська, тайська, українська, японська кухні та навіть власний кулінарний блок. Тут завжди готують справжні гастрономічні шедеври. Ще я люблю друзі, люблю приймати друзів у себе на кухні, я люблю готувати. И это дело души. Была такая история, что пришли ко мне друзья и сняли это случайно. Показали так, в узком кругу, в группе в WhatsApp, и всем понравилось. Поэтому мы решили поделиться не в узком кругу, а в большем масштабе. Я думаю, что понравилось. Мне. Кульмінацією вечора стали смачні м'ясні страви від кухаря оригінальний торт, шоу кальянів та виступи відомих виконавців. Тож неважливо, який саме відпочинок ви полюбляєте. Все це ви знайдете в одному місці, адже двері ресторану «Ель Капа» завжди відкриті для гостей. располагающая дружеская атмосфера. Вот такое ощущение, что ты хочешь поздороваться и обняться даже с теми людьми, которых, в общем-то, ты не знаешь. Такое ощущение, что все знакомые, все с тобой здороваются, все тебе улыбаются, все как-то очень к тебе расположены, и ты взаимно располагаешься к ним. Это очень здорово. Насыщенное мероприятие. Даже масштабные некоторые организации не все делают так вот такой подход, как здесь. Очень здорово, очень классно. Хорошо, уютно, весело, много хороших людей веселых очень много людей а сегодня мы будем прокачивать э, это прекрасное заведение конечно же э, что-то хочется такое чтобы у нас сегодня все подскакивали на этих креслах.